अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदी ऑस्ट्रेलिया का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। Пятничная проповедь пятого халифа обетованного Мессии Хазрата Мирза Масрура Ахмада, да поможет ему Аллах могучей помощью, произнесенная им 4 октября 2013 года в мечети Байтул-Худа, Австралия. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. По милости Всевышнего Аллаха, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, сегодня начинается Джалса Салана, ежегодное собрание общины в Австралии. И я получил возможность принять участие в Джалсе Салана в Австралии почти через 7 лет. Основы Джалсы Салана были заложены Хазратом обетованным Мессией, мир ему, почти 120 лет назад, когда первая джалса была организована в маленьком поселении Кадьян, провинции Пенджаб, Индии. В ней приняло участие всего 75 человек. В наше время джалса Салана проходит во многих уголках мира, включая большие и маленькие, богатые и бедные страны. В мире нет ни одного континента, где бы не была организована джалса Салана, ежегодное собрание общины. И эти ежегодные собрания общин по всему миру и должны быть организованы, потому что, как сказал Хазрат обетованный Мессия, мир ему, не считайте эту джалсу Салану подобной обычному собранию людей. Это то дело, которое основано на чистой Божьей помощи и для возвышения слова Ислама. Основы этого движения в Исламе заложил Всевышний Бог. Так что проведение джалсы Салана по всему миру является не только собранием людей, а более того, это является подтверждением истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и доказательством истины Ахмадийской мусульманской общины, и доказательством исполнения пророчества святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и доказательством исполнения слов Всевышнего Аллаха. И воздвигнет Он посланника в других из них, которые еще не присоединились к ним, подтвержденных сияющими знамениями. Слова обетованного Мессии, мир ему, основы этого движения в исламе заложил Всевышний Бог, являются непростыми словами. Всевышний Бог являет искренность этих слов в виде своей поддержки и помощи, Хазрату обетованному Мессии, мир ему.
Люди требуют доказательств истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Но если бы их глаза не были закрыты, то они увидели бы, что проведение джалсы саланы во многих уголках мира является большим подтверждением истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Потому что это та самая джалса салана, которая впервые была проведена 120 лет назад в маленьком поселении Кадиан, и которая в наше время проходит на всех континентах мира. Она проходит и в большом городе этой страны, этого континента, который находится на расстоянии 1000 миль от Кадиана. И в ней принимают участие 1000 мужчин, женщин и детей. И такая же джалса салана месяц назад прошла в столице той страны мира, которая долгое время правила Индией. И несколько высокопоставленных лиц и священников этой страны выдвинули против обетованного Мессии, мир ему, ложные обвинения, вынудив его прийти в суд и развенчать их. Но сегодня высокопоставленные лица и даже священники этой страны признают, что весть Ахмадийская мусульманская община является объединяющей все народы и всех людей мира. И эта весть основывается на любви и братстве. И она должна распространяться по всему миру. Также государственные чиновники Соединенных Штатов Америки, которые считаются сильнейшей державой мира, приходят на наши собрания или присылают свои обращения, в которых они вынуждены говорить, что истинную весть ислама они получили от Ахмадийской мусульманской общины. Так что если эти ежегодные собрания общины, с одной стороны, становятся средством развития знаний и духовности членов общины, то с другой стороны, они являются великолепным исполнением слов обетованного Мессии, мир ему, о признании немусульманами прекрасных черт ислама. Он изрек: это то дело, которое основано на чистой Божьей помощи и для возвышения слова ислама. Это означает, что джалса салана является тем средством, которое доказывает миру, что ислам является самой великой и возвышенной религией. Так что если в наше время даже не мусульмане признают красоту ислама, представленного Ахмадийской общиной, являющегося истинным исламом и соответствующим учению священного Корана, то разве мусульмане Ахмади не обязаны осознавать свои обязанности? По этой причине обязанности каждого мусульманина Ахмади многократно возрастают, и он должен сделать эту джалсу средством многократного увеличения своих способностей, своих знаний, в своих практических делах ради Аллаха и своей духовности. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говоря о целях джалсы саланы, изрек: принимая участие в этой джалсе, станьте примером праведности и богобоязненности. Пусть эта джалса станет создающей страх Божий в ваших сердцах. Станьте примером для других в мягкосердечии, взаимной любви и в братстве. Установите образец братства. Проявляйте смиренность и искренность. Создавайте в своих сердцах сильное чувство служения религии. Старайтесь установить живую связь со Всевышним Аллахом. В дни джалса анализируйте себя на соответствие обету верности. В связи с этим необходимо уделить особое внимание выполнению своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и по отношению к людям. Мне нет никакого дела до таких людей, которые не берут на себя обязанность выполнять предписания религии с чистым сердцем. Это есть те большие дела, которые обязан делать каждый мусульманин Ахмади.
Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, пришел с великой миссией. И если мы хотим выполнить свои обязанности в отношении данного ему обету, и хотим предложить ту миссию, с которой он пришел, тогда нам необходимо размышлять над тем учением, которое он нам дал. И мы должны стараться оправдать все его чаяние и надежды, которые он имел относительно нас. Мы не должны думать, что, став мусульманами Ахмади, мы уже достигли своей цели. После того, как мы стали мусульманами Ахмади, нам необходимо искать и делать все то, чему он нас учил, и стараться оправдать те надежды, которые он возлагал на нас. Эти 3 дня Джалсы являются днями высокодуховной атмосферы для нас всех. Поэтому нам надо приложить особые старания для поиска всего этого эти дни и извлекать пользу из этих дней Джалсы, чтобы стать истинными мусульманами Ахмади. И нам необходимо проанализировать свое духовное состояние. Теперь я расскажу о некоторых вещах из того списка вещей, которые являются главными целями Джалсы, и которые ведут нас к тем духовным уровням, относительно которых обетованный Мессия, мир ему, имел надежду, что мы их достигнем. Относительно одной из этих целей он изрек: Джалса проводится с той целью, чтобы в сердцах создавалась богобоязненность. Что такое богобоязненность? Обетованный Мессия, мир ему, в этой связи изрек: богобоязненность не является чем-то незначительным. Посредством нее можно бороться со всеми теми дьяволами, которые одержали верх над каждой силой и способностью человека. Все эти силы в виде нафсе амара, души, призывающей ко злу, человека превратились в дьяволов. Хузур объясняет, нафсе амара является тем состоянием души, которое снова и снова ведет к совершению зла. И вместо того, чтобы следовать повелениям Всевышнего Аллаха, нафсе амара склоняет человека к совершению тех мерзостей и грехов, которые сатана распространил в мире. Нафсе амара представляет человеку все плохое и дурное красивым. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: это то есть нафсе амара, душа, призывающая к совершению зла, и есть тот сатана в человеке, который постоянно старается ввести вас в заблуждение. Если эти человеческие силы, которые продолжают вводить человека в заблуждение, не исправились, то они делают человека своим рабом. Даже самосознание и разум, если они использованы плохим образом, тоже становятся сатаной. Некоторые люди очень сильно гордятся своими знаниями и своим разумом. И эта гордость делает их сатаной. И эти знания и разум становятся их сатаной. Обязанностью каждого богобоязненного человека является исправить их, свои знания и разум, и другие силы. Хузур объясняет, то есть он должен исправить те силы и способности, которые даровал ему Всевышний Бог, и использовать их правильно и справедливо. Это и является богобоязненностью. Затем обетованный Мессия, мир ему, изрекает: членам нашей общины особенно необходима богобоязненность, имея в виду то, что они связали себя с тем человеком, который претендует на пророчество, и которому они принесли обет верности, для того, чтобы те люди, которые испытывают какую-либо злобу, ненависть,
в том или ином виде погружены в многобожие, или в каком-либо виде погружены в мирское, избавились от всех этих бедствий. Так что если после того, как человек принес обет верности, в нем не происходит духовного преобразования, то значит, что не достигается та цель, ради которой он принес обет верности. Затем, еще в одном месте, разъясняя, что такое богобоязненность, увещевая нас, обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Должно быть так, чтобы они избрали путь богобоязненности, потому что только богобоязненность является тем, что можно назвать сутью шариата, исламского вероучения». Если попытаться кратко назвать суть шариата, исламского вероучения, то ею может быть только богобоязненность. Богобоязненность имеет много уровней и этапов, но если искренне ищущий богобоязненность искренностью и стойкостью проходит первоначальные уровни и этапы, то благодаря правдивости и истинному желанию он достигает высоких степеней богобоязненности. Всевышний Аллах изрекает: «Аллах принимает лишь от богобоязненных». Это означает, что Всевышний Аллах принимает мольбы богобоязненных, и это является Его обещанием. И Он не нарушает своего обещания, поскольку Он изрек: «Воистину Аллах не нарушает обещания». Так что если богобоязненность является обязательным условием принятия мольбы, то разве пренебрегающий и сбившийся с пути человек, желающий, чтобы его мольба была принята, не является неразумным и невежественным? Поэтому для нашей общины обязательным является то, чтобы каждый из ее членов шел по пути богобоязненности, для того, чтобы он познал секрет и радость принятия мольбы, чтобы он обрел удел увеличения веры. Затем обетованный Мессия, мир ему, говорит о том, что человек всегда должен использовать все свои способности и силы. То есть, если человек использовал бы ему все дарованные ему силы и способности, то он, несомненно, стал бы святым. Я изрекаю истину, что в этой уме есть люди, обладающие большой силой и способностями, и наполненные светом, правдивостью и чистотой. Поэтому ни один человек не должен считать себя лишенным этих сил и способностей. Разве Всевышний Аллах опубликовал какой-то список, из которого стало ясно, что нам не может быть даровано никакой части из Его благословения? Хузур разъясняет, то есть тому-то или тому-то оно будет даровано, а тому-то, тому-то нет? Далее он изрекает: Всевышний Бог является очень благородным. Море Его благородства очень глубоко и никогда и не сякнет. Ищущий Его никогда не останется лишенным Его милости, поэтому вы должны вставать по ночам, молиться и просить у Него милости. В каждой молитве есть много возможностей для мольбы. Во время поклона, во время стояния, во время сидения, во время простирания ниц и так далее. И кроме этого, молитва совершается 5 раз в сутки. Совершаются молитвы фаджр, зухар, аср, магриб и иша. Кроме этих обязательных молитв, есть дополнительные молитвы, ишрак и тахаджуд. Все эти молитвы являются возможностями для обращения с мольбами к Аллаху. Затем, разъясняя то, что основной целью и сутью молитвы является мольба, он изрекает: основной целью и сутью молитвы и является мольба. Взывание с мольбой полностью соответствует закону, установленному Всевышним Аллахом. Например, как правило, когда ребенок кричит и проявляет беспокойство, мы видим, какое волнение проявляет мать, и она кормит его молоком. Между Аллахом и его слугой существует такая связь, которую каждому не дано понять. Когда человек припадает к порогу Всевышнего Аллаха и с большим смирением, искренностью и покорностью представляет свои обязательства пред Аллахом и просит у Него удовлетворить его нужды, тогда Бог проявляет большое благородство, и поэтому человеку бывает оказана милость. Молоко благородства и милости Всевышнего Аллаха тоже требует своего рода плач и рыданий. Поэтому перед Ним следует предстать с плачущими глазами. Некоторые люди считают,
что плач и рыдание и мольбы ничего не дают. И в наше время у некоторой части молодежи, попавшей под влияние атеизма, появляются такие мысли. В этой связи Хазрат обетованный Мессия, мир ему, сказал: некоторые думают, что плач и рыдание перед Аллахом ничего не помогают. Это абсолютно неправильно и является ложью. Такие люди не веруют в существование Всевышнего Аллаха и в Его качество, могущество и влияние. И если бы в них была истинная вера, то они не смели бы так говорить. Какой бы человек ни предстал перед Аллахом и не обратился к Нему с истинным раскаянием, Хузур объясняет, истинное раскаяние, покаяние, является условием принятия мольбы, и человек должен следовать повелениям Аллаха, данным ему. Всевышний Аллах всегда оказывает ему свою милость. Кто-то сказал, и сказал истину. Что это за любимый, которого не беспокоит состояние любящего его? О, друг, без боли нет исцеления врачом. Хузур поясняет, если ваши мольбы не принимаются, то это значит, что у вас нет той боли, которую может исцелить Всевышний Аллах, который всегда готов исцелить вас. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: Всевышний Бог желает, чтобы вы пришли к Нему с чистыми сердцами. Единственным условием принятия мольбы является привести себя в соответствие с Его желанием. И вы должны явить те реальные преобразования, происшедшие в вас, которые сделают вас достойными предстать пред Всевышним Богом. Я изрекаю истину. Всевышний Бог обладает удивительным могуществом и бесконечными милостями и благословениями. Но чтобы увидеть их и получить их, необходимо создать в себе взор любви. Если есть истинная любовь к Нему, то Всевышний Бог принимает многие мольбы и оказывает много помощи. Затем, обратив наше внимание к смирению и скромности, обетованный Мессия, мир ему, изрекает: условием для людей, желающих быть богобоязненными, является жизнь в бедности и смирении. Это является одним из ответвлений богобоязненности, посредством чего мы должны бороться против недозволенного гнева. Для познавших Бога и праведивых самым последним и трудным этапом на пути к Аллаху является избавление от гнева. Гордость и высокомерие появляются из-за гнева. Иногда гнев является результатом гордости и высокомерия, потому что гнев появляется в то время, когда человек отдает себе предпочтение перед другими. Я не хочу, чтобы люди из моей общины считали друг друга маленькими и большими, или один из них смотрел на других взором пренебрежения. Бог знает, кто большой и кто маленький. Это является выражением своего рода презрения. Я боюсь, что в том, в ком есть презрение, оно будет расти в нем подобно семени, и оно станет причиной его гибели. Хузур объясняет, если кто-то имеет в своем сердце презрение, то это презрение будет расти, подобно семени, и станет деревом. И затем это презрение будет расти и расти, и в конце концов оно погубит человека. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: некоторые люди, когда они встречаются с большими людьми, то проявляют к ним большое уважение. Но поистине большим является тот, кто слушает бедного со смирением и проявляет к нему сочувствие и уважение к его словам.
и не говорить ему оскорбительных слов, чтобы не причинить ему боль. Всевышний Аллах изрекает: «И не называйте друг друга оскорбительными прозвищами, как скверное порочное имя после обретения веры. И кто не покаялся, то это они нечестивы». Это означает: не называйте друг друга оскорбительными именами, поскольку это дело порочных и нечестивых. Тот человек, который оскорбляет кого-то, не умрет до тех пор, пока не будет испытан тем же самым. Не считайте своих братьев презренными. Не считайте своих братьев низкими. Если вы все пьете воду из одного источника, то кто знает, кому суждено выпить больше воды? Хузур поясняет: да, мы все являемся слугами Всевышнего Аллаха, и мы не знаем, кому Аллах окажет большую милость. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает: никто не может в глазах Аллаха быть почитаемым и уважаемым согласно мирским правилам. В его глазах уважаемым является тот, кто богобоязнен. Воистину, наиболее почитаемый из вас у Аллаха, наиболее богобоязненный. Воистину, Аллах всезнающий, всеведущий. Затем в другом месте, увещевая свою общину, Он изрекает: Всевышний Аллах не беспокоится ни о ком, кроме своих праведных слуг. Избавьтесь от жестокости и разногласий, и создавайте братство и любовь между собой. Полностью отстранитесь от всякого рода издевательств и насмешек, потому что насмешки делают сердце человека далеким от правдивости. И проявляйте уважение друг к другу. Каждый из вас должен отдавать предпочтение удобству своего брата перед удобством для себя. Поистине примиритесь со Всевышним Аллахом. Хузур поясняет: никакой борьбы со Всевышним Аллахом, конечно, быть не может. Истинное примирение с Аллахом означает следование Его повелениям, поклонение Ему должным образом и выполнение своих обязанностей перед Его слугами. Далее Он изрекает: возвращайтесь в повиновение Ему. Гнев Всевышнего Аллаха не сходит на землю, и спасены от Него будут только те, кто совершенным образом раскаются в своих грехах и придут к Нему. Помните, что если вы будете следовать повелениям Всевышнего Аллаха и будете прилагать усилия в поддержке Его религии, то Он удалит все препятствия, и вы будете преуспевающими. Разве вы не видели, как земледелец, для которого, чтобы вырастить хороший урожай, удаляет сорняки и украшает свое поле красивыми и плодоносящими деревьями, заботится о них, защищает их от всякого вида вреда и ущерба? Но те деревья и растения, которые не приносят плодов, начинают чахнуть и сохнуть, и хозяева не беспокоят, что их обгладывают какие-то животные, или что дровосек их срубает и пилит на дрова, которые затем бросает в тандур. Так что вы также помните, что если в глазах Аллаха будете праведными, то ничего противодействия не сможет причинить вам вреда. Но если вы не исправите свое состояние и не заключите истинного обета покорности со Всевышним Аллахом, то ведь Аллах не беспокоится ни о ком. Режутся 1000 овец и баранов, но никто не беспокоит, не проявляет к ним милосердия. Но если бывает убит один человек, то как много возникает расспросов. Так что если вы сделаете себя ненужным и беззаботным, подобно животным, то ваше состояние станет таким же, как и их. Должно быть так, чтобы вы были причислены к любимым Богом людям, чтобы никакая эпидемия и никакая беда не смогла охватить вас. Потому что на земле не может произойти ничто без дозволения Всевышнего Аллаха. Удалите всякие ссоры, гнев и вражду между собой.
потому что наступило то время, когда нужно отвратиться от таких вещей и заняться очень важными и великими делами. Это является моим завещанием. Не притесняйтесь и не будьте жестокими, и учите каждого мягкости, вежливости и нравственности. Затем обрати внимание общины к развитию нравственности. Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: соответствующим нашей общине является развитие ее членов в нравственности, потому что стойкость выше чуда. Если кто-то проявляет по отношению к ним жестокость, то они по возможности должны отвечать им мягко и вежливо. Насилие и жестокость недопустимы даже в случае отмщения. Хузур объясняет, это тот урок, который мы даем миру. Это тот стандарт нравственности, с помощью которого можно установить мир во всем мире. И мир любит это. И наши практические примеры должны быть такими же. Далее обетованный Мессия мир ему говорит, есть 3 состояния души: амара, лавама, мутмаина. В состоянии амара человеку не подвластны сильные чувства и гнев. И он приступает к пределу и идет дальше, чем он предполагал. Его нравственность падает. Но в состоянии лавама он оберегает свою нравственность. Хузур объясняет, потому что его сердце снова и снова порицает его за совершение греха. Далее обетованный Мессия мир ему говорит, я вспомнил одно предание из книги Саади, Бустан, плодовый сад. Одного святого человека укусила собака. Когда он пришел домой, члены его семьи увидели, что его укусила собака. И одна маленькая наивная девочка спросила, «Почему ты не укусил ее?» Он ответил ей, «О, дитя мое, человек не может делать того, что делает собака. Так же и человеку, которого какой-то злодей ругает матерными словами, необходимо отвернуться от него, иначе он станет подобен собаке». Приближенных к Богу людей ругали матерными словами, подвергались сильным мучениям, но им было приказано: «Отстраняйтесь от невежд». Даже самого совершенного человека, нашего пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, тоже подвергали очень сильным мучениям, ругали матом, злословили его и издевались над ним. Но чем ответила эта личность, наполненная нравственностью? Он молился за них, потому что Всевышний Аллах обещал ему, что если ты будешь отстраняться от невежественных, то мы оставим целой и невредимой твою честь и жизнь. И эти бродяги не смогут причинить тебе вреда. Так и было. Противники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не смогли причинить вреда его чести, и, будучи опозоренными и униженными, они припали к его стопам или были уничтожены у него на глазах. Короче говоря, душа, находящаяся в состоянии лавама, может исправить человека, пребывающего в состоянии борьбы с самим собой. Это является ежедневной практикой. Если какой-либо невежественный или бродяга ругает вас матерными словами или причиняет вам какое-то зло, то чем больше вы будете отстраняться от него, тем больше вы будете сохранять свою честь. Чем больше вы будете сталкиваться с ним и бороться с ним, тем больше вы будете губить себя и больше приобретать унижение. В состоянии нафсе мутмаина человек владеет добром и благом, и он полностью отрешается от мира и от всего, кроме Аллаха. Он ходит по миру и встречается с людьми этого мира, но на самом деле его не бывает там, где он находится. Его мир совсем другой. Земля и небо того мира тоже другие. Для создания таких же земли и неба прибыл Хазрат обетованный Мессия, мир ему. Так что если каждый из нас сможет уберечь свою душу,
то тогда, с одной стороны, мы будем развиваться в своих отношениях любви друг к другу, а с другой стороны, будут открываться новые пути для проповедования. С сожалением должен сказать, что некоторые люди начинают ссориться по самому незначительному поводу. И, к сожалению, такое происходит даже во время джалсы. И все это портит святость джалсы. Здесь, в Австралии, я получил жалобу о том, что когда какие-то люди вышли из шатра и пошли к парковке, они поссорились из-за какого-то своего старого конфликта, связанного с бизнесом. Своей ссорой они испортили высокодуховную атмосферу и нарушили святость джалсы. Когда они вышли из шатра, они словно совсем забыли, для чего мы пришли сюда и что мы делаем. Так что всегда надо помнить, что обетованный Мессия, мир ему, не увещевал нас проявлять терпение и терпимость только по отношению к другим. Более того, их надо проявлять и в отношениях между собой. Как говорится в Священном Коране, они милосердны между собой. Надо сделать обычаем проявлять милосердие и любовь друг к другу больше, чем к другим. Этому многократно учил нас обетованный Мессия, мир ему. И этой связи мы должны постоянно анализировать свое состояние. Затем, обращаясь к тем людям, которые присоединились к его общине и стараются действовать согласно его учению, он сообщает радостную весть и изрекает: Всевышний Аллах в Священном Коране сказал: «И делающий тех, которые последовали за тобой, выше тех, которые не веровали до Дня Воскресения». Это утешительное обещание было даровано сыну Марии, который родился в Назарете. Хузур уточняет: Хазрату Исе, мир ему. Далее обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Я сообщаю вам радостную весть, что тому сыну Марии, который пришел с именем Иисус Мессия, Всевышний Аллах даровал радостную весть теми же самыми словами». Теперь вы сами поразмышляйте над тем, разве могут те люди, которые связаны со мной и хотят быть причислены к этому великому обещанию и великой радостной вести, быть теми людьми, которые находятся на ступени Нафси-Амара, души, призывающей к совершению зла, и следуют по пути порочности? Нет, никогда. Те люди, которые поистине ценят это обещание Всевышнего Аллаха и не воспринимают его слова как сказки, внимайте сердцем. Я еще раз обращаюсь к этим людям и говорю: те, кто связаны со мной, а эта связь не является какой-то обыкновенной связью, а является такой прочной связью, которая распространяется не только на мою личность, но и более того, доходит до той сущности, которая и меня тоже довела до того избранного совершенного человека, который принес в этот мир дух истинности и правдивости. Я утверждаю, что если бы влияние этих вещей дошло бы только до моей личности, то я не беспокоился, не волновался и не заботился бы об этом. Но оно не ограничивается только мной, а распространяется на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и доходит до сущности Всевышнего Бога. Так что в этом случае и в таком положении, если вы хотите быть причастным к этой радостной вести и желаете быть подтверждением его истинности, и испытываете истинную жажду достижения великого успеха быть выше тех, которые не уверовали до Дня Воскресения, то я не говорю ничего, кроме того, что эта победа не будет достигнута до тех пор, пока вы не дошли до минарета Нафси Мутмаина, души, обретшей покой, пройдя степень Нафси Лавама, души самоосуждающей. Я не говорю ничего, кроме того, что я являюсь человеком, посланным от Аллаха. Так что слушайте его слова с открытым сердцем и будьте полностью готовы действовать в соответствии с ними, для того, чтобы вы не стали подобны тем людям, которые после признания, упав в грязь отрицания, приобрели вечное наказание. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает:
Желать исправления от Аллаха и расходовать на это свои силы является путем веры. В хадисе повествуется, что Всевышний Аллах не отказывает в принятии мольбы того, кто с полной убежденностью поднимает руки для мольбы. Так что просите у Бога, и просите с полной убежденностью и искренним намерением. Я еще раз обращаюсь к вам с назиданием. Проявление хорошей нравственности подобно чуду. Если кто-то в ответ на это скажет: «Я не хочу быть являющим чудеса», то пусть знает, что сатана ведет его в заблуждение. Чудо не означает проявление высокомерия и гордости. Благодаря чуду людям становится известна правдивость и истинность ислама, и не получают наставления. Я еще раз поставляю, что гордость и высокомерие не относятся к чуду нравственности. Так что отказ от явления этого чуда является дьявольским нашептыванием. Посмотрите на миллионы мусульман, которых вы видите в разных частях поверхности мира. Разве они стали мусульманами из-за страха перед мечом? И они были принуждены к этому? Нет. Это абсолютно неверно. Это является чудесным влиянием ислама, который притянул их к себе. Чудеса бывают разного вида. Одно из них — чудо нравственности, которое является победителем в каждой области жизни. Проявляйте хорошую нравственность, и это будет чудом. Те люди, которые стали мусульманами, видели только чудеса правдивых людей, и это повлияло на них. Они не видели всего великолепия ислама и не были принуждены мечом. Крупные британские исследователи были вынуждены признать, что дух истинности ислама является настолько сильным, что заставляет другие народы входить в ислам. Если наши дела будут соответствовать учению ислама, если каждое наше дело и слово будет соответствовать учению священного Корана и будет соответствовать тому, чего хотел от нас Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, и это станет очень большим средством для проповедования. Ислам не будет распространяться здесь, в Австралии, только мусульманами пакистанского происхождения и несколькими выходцами из Фиджи. Для проповедования местным людям нам следует сделать свои дела такими, чтобы, увидев их, они обратили к нам свое внимание. И это тоже является одной из главных целей джалсы. Так что развиваться в богобоязненности, проявлять высокую нравственность, устанавливать связь со Всевышним Аллахом, уделять особое внимание мольбам и молитвам, все это является тем, что полезно для каждого члена общины, так и для всей общины в целом. Все это сделает каждого человека, принимающим участие в развитии и прогрессе общины. Эти дни высоко духовной атмосферы джалсы каждому мусульману Ахмади необходимо проанализировать себя, до какой степени он старается оправдать надежды Хазрат обетованного Мессии, мир ему. И каждый мусульманин Ахмади должен приложить усилия для того, чтобы действовать согласно его словам, и мы стали наследниками молитв Хазрат обетованного Мессии, мир ему. Взывайте к Аллаху со многими мольбами в эти дни. Благодарите Всевышнего Аллаха за Его милости и за то, что Он даровал нам возможность принять участие в этой джалсе, и тем самым даровал нам возможность улучшить свое духовное состояние. И молитесь о том, чтобы мы не были причислены к тем людям, которые не получают никакой части из милости Всевышнего Аллаха, а напротив, чтобы мы были причислены к тем людям, которые являются получающими милости Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность стать сполна получающими пользу от милости этих дней и стать наследниками молитв Хазрат обетованного Мессии, мир ему. После пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву по уважаемой Сахиб Зади Аматул Рашид Бегам, которая была дочерью Хазрат обетованного реформатора, да будет доволен ею Аллах, и Саиды Аматул Хай Бегам, и женой уважаемого покойного Мия Абдурахима Ахмада. Она скончалась 30 сентября в Мэриленде, США, в возрасте 95 лет,
«Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун». उस मुस्लिम मौद Она была внучкой Хазрат обетованного Мессии и дочкой Хазрат обетованного Реформатора, а также сестрой третьего и четвертого халифа обетованного Мессии и моей тетей, говорит Хузур. То есть, начиная с первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, она имела родственную связь со всеми халифами обетованного Мессии. Она всегда относилась ко мне с особой любовью. И затем, когда четвертый халиф обетованного Мессии назначил меня амиром Муками и Назире Аллах, начиная с того времени, к ее любви добавилось уважение. А после избрания меня халифом общины, в этом отношении ко мне появился удивительный свет. Я всегда удивлялся ее отношением ко мне. Она была такой женщиной, которая обладала хорошей нравственностью и встречающей всех с улыбкой на лице. Да возвысит Всевышний Аллах ее степенями в раю. Она оказала ахмадийским девочкам особое одолжение, о котором написано даже в истории Ахмадията. Организация ахмадийских девочек была основана в 1939 году. Первым президентом или главой этой организации была уважаемая учительница Меймуна Суфия, и секретарем была уважаемая Сахибзади Аматул Рашид Бегам, которая предложила создать эту организацию. Она рассказала: когда я училась в религиозной школе, то у меня появилась мысль, что подобно тому, как же существует женская организация для воспитания и образования женщин, должна быть и организация для воспитания и образования девочек. Я рассказала о своем желании жене уважаемого Малик Сайфур Рахман Сайба и жене уважаемой Хафиза Башируддина Убейдулла Сайба и некоторым своим одноклассницам и некоторым своим сестрам. И мы вместе создали организацию девочек, которая по разрешению второго халифа обетованного халифа была названа Насиратул Ахмадия. Это произошло следующим образом. В то время, когда они собрались, мимо проходил второй халиф обетованного Мессии. Он спросил, что это за собрание. Они сказали, что это собрание девочек. Второй хазрат обетованный Мессии сказал, что это делается не так. И затем, по предложению их учительницы, они попросили у него официального разрешения на создание этой организации, и он дал разрешение и назвал ее Насиратул Ахмадия. Каждый говорит о ней, что она была очень простой женщиной, заботящейся о бедных людях. Ее отличительной чертой было гостеприимство. Во время джалсы она отдавала свой дом в распоряжение гостей, а сама вместе со своей семьей ночевала в кладовой комнате. А иногда они отдавали гостям и кладовую комнату, а сами устанавливали палатку во дворе дома. Она была очень гостеприимной, и это было ее отличительной чертой. Она была одинаково гостеприимной и по отношению к богатым и к бедным. Она проявляла большую заботу о бедных. Она всегда встречала их с улыбкой на лице. Она воспитала много детей. И все они говорят: она воспитала нас как своих родных сыновей и дочерей. Она устроила нас в хорошей школы и одевала и кормила нас очень хорошо. Она полностью заботилась о нас. Она организовывала свадьбы многих девушек-сирот. Как бы то ни было, я не видел никого заботящего о бедных так, как это делала она. Если она брала на себя ответственность воспитать какого-то сироту, то она заботилась о нем как о своем родном ребенке. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степенями в раю, и пусть Он проявляет к ней свое милосердие. У нее остались 3 дочери и 1 сын, доктор Захируддин Мансур Ахмад. Все они живут в США. Пусть Всевышний Аллах всем этим детям дарует возможность, следуя по стопам своей матери и отца, совершать благие дела. Аминь. गरीब पर कोई कम ही देखा। घर में अगर किसी यतीम या गरीब की परवरिश की जिम्मेदारी ली है तो फिर अपने बच्चों की तरह उन्हें रखा। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए और मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए। इनके बच्चे 3 बेटियां और 1 बेटे हैं। डॉक्टर मुज़हिरुद्दीन मंसूर अमेरिका में हैं सारे,
अल्लाह ताला इन बच्चों को भी अपनी वालिदा और वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए नेकियों की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر